Мой будильник сходит с ума, когда я сплю. Ведь она не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром. Для меня бывает трудно. Эти первые минуты просто беда. Так не хочется вставать, подожду. Я с тобой не буду. Включу мой мобильник, это скучно. Доступен пока. Открывай глаза, спящая красавица. Поцелуйте моей, эта ночь останется. Очень часто это не сон. Буди, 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 опять крутит бегуди. На работу не иди, зачем тебя я проводил? Буди, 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 опять крутит бегуди. На учебу не